Здравствуйте, уважаемые члены НАБА. Я Искендер Шашеев, руководитель секретариата Национального альянса бизнес-ассоциаций. Позвольте мне представить отчет о деятельности за 2020-2022 год. Следует сказать, что за эти годы какие-то планы удались. И те планы, которые удались, они удались благодаря тому, что активные члены НАБА вовлекались в деятельность. Всегда там, где присутствовало больше членов НАБА, в целом это очень активно, порядка 20-25 ассоциаций участвовало в течение этих 2 лет. Эти вопросы продвигались и вопросы решались наилучшим образом. Поэтому наши общие результаты, наши победы НАБА, это наши общие победы. Итак, что было сделано за 2020-2021 год? 25 сентября 2020 года я был избран руководителем секретариата НАБА, и в этот момент я также утвердил на Доме собраний календарный план действий, и тогда пойдем по действиям, какие задачи перед НАБА стояли. Следует напомнить, что Национальный альянс бизнес-ассоциаций, его миссия – это защита интересов предпринимателей, защита интересов бизнеса, и Национальный альянс бизнес-ассоциаций – это организация, которая может действовать на уровне как Евразийской экономической комиссии, так и на уровне отдельной отраслевой бизнес-ассоциации. Следует также учесть, что руководство НАБА – это полностью волонтерская деятельность, то есть та организация, которая приходит на председательство Национального альянса бизнес-ассоциации и руководит секретариатом, несет на себе все расходы секретариата. НАБА – это организация без образования юридического лица, она не зарегистрирована в Министерстве юстиции, действует как альянс, свободный альянс без образования юридического лица, поэтому не может быть получателем, реципиентом тех или иных грантов или иной помощи. Прежде всего я хотел бы сказать спасибо, помимо того, что всем бизнес-ассоциациям, кто активно участвовал в деятельности НАБА, еще и Центру бизнес-инноваций ПИК, то есть который финансируется правительством Великобритании, который в свою очередь поддерживал деятельность Национального альянса бизнес-ассоциаций, предоставляя инфраструктуру. Также хотел бы высказать благодарность Союзу пользователей электротранспорта «Эльтранс», который непосредственно от имени которого я являюсь членом НАБА, и от имени которого я возглавлял секретариат. Итак, особо благодарность я хотел бы сказать также Институту бизнес-омбудсмена, потому что последний год как раз активная деятельность была совместно с Институтом бизнес-омбудсмена, эксперты очень участвовали в экспертизе законопроектов. Самым активным членом НАБА я считаю, что это как раз региональные члены НАБА, это Союз предпринимателей малого МСБ Токмок и Союз предпринимателей МСБ города Храбалта. Это одни из самых активных членов НАБА были в течение этого времени. Конечно, все 23-25 ассоциаций, которые активно участвовали, я их каждого готов отметить, и я думаю, для этого специально будет отдельное мероприятие, где мы скажем слова благодарности. Итак, что было сделано за 2020 год? За 2020 год было сделано, был COVID, был коллапс бизнеса, закрывались многие компании. Естественно, в какой-то момент правительство в результате чрезвычайной ситуации запрещало деятельность организации Хорика. В какой-то момент мы поняли, что слишком большой долгий срок карантина может привести вообще к убийству отраслей, поэтому от Национального альянса бизнес-ассоциации были сделаны обращения и была введена отмена запрета на ведение бизнеса в сфере Хорика. В том числе НАБА, бизнес-ассоциация обращались, такой результат был достигнут. Также было выдвинуто от Национального альянса предложение правительству Крымской республики и Джорджии по реформированию фонда социального страхования. Был разработан законопроект, была разработана концепция реформы, и все это предоставлено в правительстве. Планировалось снижение нагрузки на юридические лица по тарифам фонда социального страхования на 10-15%, создание единого налога и так далее. Однако на 2022 год, по сегодняшний день было создано аж 3 межведомственные рабочие комиссии, и пока социальный фонд и кабинет министров не пошли на ослабление, то есть нагрузки со стороны социального фонда на предпринимателей. Пока ситуация сохраняется, решение заморожено кабинетом министров.
Следующее это было предложение правительству Крымской Республики по налоговой реформе. Был разработан документ, согласно которому хотелось получить определенные преференции для малого и среднего бизнеса, ввести единое налогообложение, снизить налоговую нагрузку. Соответственно, сработала бы кривая Лафера, сработала бы такая ситуация, когда больше бизнеса выйдет из тени. На общественное обсуждение вынесен был проект новой редакции Налогового кодекса в 2020 году. И далее потом, конечно, там были какие-то решения, предложения от НАБА приняты. Вот здесь я хотел бы особо отметить работу Палаты налоговых консультантов и работу Ассоциации дистрибьюторов и поставщиков. Да, и вот две эти ассоциации очень активно работали и до сих пор продолжают работать в межведомственных рабочих группах и защищать интересы всего бизнеса Крымской Республики, не только своих отраслевых организаций. Поэтому где-то какие-то предложения удалось принять, но не все, что мы просили, не все реформы, которые мы предлагали, были приняты. К сожалению, пока на данный момент. Но я думаю, что наши предложения ждут своего часа. Также предложение было выдвинуто правительству Крымской Республики и Джорджу Кенешу по законопроекту, обеспечивающему инфраструктуру для развития электротранспорта. На сегодняшний день законопроект был приморожен в 2020 году, но в 2022 году начинается его актуализация. Могу сказать, что сейчас вот подхватила организация Эльтранс и Spark KG, подхватили этот момент. Spark KG организовал ряд круглых столов. И на нем ведется обсуждение вот этого законопроекта, он трансформировался в проект приказа президента. И сейчас идет активное обсуждение. Я думаю, что все-таки через определенное время какой-то результат будет. Но могу сказать, уже какой-то результат есть. Вообще в стране стимулируется развитие электротранспорта. Уже более 1000 единиц с того момента было ввезено в страну. Потихоньку эта тема развивается. Я думаю, что за законопроектом тоже вопрос не встанет. Также был внесен изменение в устав НАБА, был введен новый инструмент, это виде проведения заседания онлайн по основным решениям НАБА. И теперь вот многие решения, многие собрания НАБА могут проводиться в онлайн режиме. Следует отметить, что еще в 2020 году был момент, когда необходима была защита бизнесу, и вот Национальный альянс бизнес-ассоциаций и некоторые бизнес-ассоциации тоже очень сильно вовлеклись в то, чтобы обеспечить безопасность города. Следующий, это вот YouTube-канал НАБА был запущен, канал функционирует, однако в нем мало контента, потому что требуется более креативная команда для увеличения контента на YouTube-канале НАБА. Тем не менее, он был создан. Разработка и внедрение НПА по созданию страны систем венчурного финансирования была выдвинута, концепция была выдвинута. Концепция заносилась в Джорджу Кенеш, в аппарат президента, потом в кабинет министров, когда правительство трансформировалось в кабинет министров. И на сегодняшний день результат такой, что разработана основа для создания платформы по краудфандингу. Концепция, получается, рассматривается, она трансформируется через инвестиционный совет наших партнеров. Хотелось бы тоже высказать большую благодарность инвестиционному совету. Вопрос трансформировался в вопрос о разработке НПА для включения Крымской Республики в международный рынок фондовых капиталов. Также были проведены преференции, был проведен запрос на получение преференций для бизнес-сообщества для торговли и таможенной очистки в рамках ЕАЭС. Результатом стало то, что Национальная альянс бизнес-ассоциаций стал частью, то есть представители НАБА стали присутствовать в комиссии группе ОРВ Евразийского экономического союза. И через НАБА появилась возможность влиять на внутренние законопроекты, законы Евразийского экономического союза. Определенные инструменты уже были задействованы. Естественно, НАБА имеет право опротестовать или выдвигать определенные аргументы для целей защиты предпринимательского сообщества в Крымской Республике. Также Национальный альянс бизнес-ассоциаций обращался по закону о введении чрезвычайной ситуации в экономике. Естественно, президент вернул проект на доработку, закон на данный момент не принят, что тоже можно считать результатом. Потому что закон, он в определенных пунктах ставил определенные условия неудобные, даже так скажем, не способствующие успешной ведению предпринимательской деятельности. Естественно, аргументы бизнес-ассоциации были приняты Кабинетом министров.
Также было обращение по Уголовному кодексу, КоАП и Уголовно-процессуальному кодексу. Президент подписал законопроект 27 сентября 2021 года с учетом некоторых возражений бизнес-сообщества. Это было. Также было обращение в Кабинет министров с просьбой о включении членов НАБА в рабочие группы по изменению налогового кодекса, социального фонда, других ревизий законодательства, других иных законопроектов, в том числе, например, разработку концепции создания совета, антикоррупционного совета, да, при президенте Крымской Республики. Естественно, члены НАБА многие вошли через НАБА, некоторые напрямую от себя, да, и некоторые через НАБА вошли в состав межведомственных рабочих групп, и до сих пор работа этих межведомственных рабочих групп продолжается. Что было сделано в период 2021-2022 года? Да? В 2021 году в сентябре меня переизбрали опять на должность руководителя секретариата НАБА, согласно уставу это позволяется. И вот первый такой результат большой, благодаря членству Евразийской экономической комиссии, да, в группе ОРВ Евразийской экономической комиссии, благодаря консолидации, да, многих предпринимателей, было проведено очень много встреч с Кабинетом министров, были направлены обращения в Кабинет министров и в президента Крымской Республики. И удалось, в результате общих действий, в результате того, что Крымская Республика начала председательство в Евразийской экономической союзе, и, в принципе, наши обращения были услышаны Кабинетом министров и председательствующими органами Евразийской экономической союза, удалось продлить нулевую таможенную пошлину на электромобили для Армении, Крымской Республики, Республики Казахстан, Республики Беларусь. Конечно, там тоже есть структуры, как НАБА, и там тоже есть представители, которые все вместе обращались в ЕАЭК. И в ЕАЭКе в результате большого спора до 2024 года продлена нулевая пошлина, есть квота 5000 автомобилей на 2022 год и 10 тысяч с 23 по 24 год. В принципе, вот такие квоты были пробиты. Следующее это внесение, было предложение, да, о консультативном совете по защите прав предпринимателей и инвесторов при Генеральной прокуратуре Крымской Республики. Я был членом комиссии по отбору бизнес-ассоциаций совета. 7 крупнейших отраслевых бизнес-ассоциаций стали членами совета. Да, Потом следующее это продвижение предложений нам по реформированию пенсионной системы. Дальше пытались продвинуть эту реформу. Но мы обнаружили, что сегодня есть противодействие социального фонда, 3 версии законопроекта от разных, от депутатов, от НАБА, от других организаций. Они лежат на общественных обсуждениях в парламенте и пока заморожены. Да? То есть пока все ставки по социальному фонду сохраняются, какие были 2 года назад. Также мы осуществляли деятельность в межведомственных рабочих группах, выдвигали предложения по новой редакции налогового кодекса. И вот сейчас работа до сих пор продолжается по налоговому кодексу, еще не завершена. Но, тем не менее, у нас есть обращения, мы не прекращали эту деятельность, давали экспертные оценки, и эти материалы есть. Также это по развитию инфраструктуры электротранспорта. И вот дополнительно тоже инициировали вторично в 2022 году. На сегодняшний день вот проект указа президента готовится. Да, и могу отметить здесь лидерство 22 компаний, которые занимаются ввозом электромобилей, и одна из них Spark. Также могу сказать, что НАБА инициировала определенный пакет законопроектов НПА по созданию по продвижению, да, солнечных батарей, станций альтернативных видов возобновляемых источников энергии. И вот эти концепции, они сейчас заложены в концепцию развития зеленой энергетики. Идет процесс имплементации, идет процесс обмена идеями до сих пор. Также НАБА внесла предложение по внедрению инструмента краундфандинга, да, по регулированию краундфандинга соответствующей государственной организации. На сегодняшний день это также трансформировалось. Вот сейчас идет работа над разработкой законопроектов по включению Крымской Республики в рынки, международные рынки финансового капитала. Также идет у нас, получается, такая помощь, да, был запрос от Союза предпринимателей Карабалты, Союз предпринимателей Токмака, да, ММСБ, и были волнения предпринимателей, если вы знаете, вот, НАБА удалось 2 раза на полгода отодвинуть срок по внедрению ККМ для регионов.
Далее, когда эти сроки кончились, Кабинет министров пошел на послабление, на улучшение условий перехода на контрольно-кассовые машины для МССБ в регионах. В принципе, вот это была активная такая работа. Могу отметить как раз вот две организации, это Союз предпринимателей Тохмок и Карабалта. Да? Спасибо вам за очень активное участие в работе и за то, что вы давали этот запрос НАБА, и НАБА осуществляла определенные деятельности. Также проект экстренной поддержки частного финансирования финансового сектора КР было направлено обращение в правительство, Кабинет министров, и заложена возможность на сегодняшнее включение в рабочие группы наблюдательных советов по реализации данной реформы, да, отраслевых бизнес-ассоциаций. Естественно, имплементация еще ожидается часа, но начало тоже положено в этом вопросе. Также обращение Кабинета министров Крымской Республики по законопроекту о ценообразовании сделала Национальная альянс бизнес-ассоциаций. Закон пока не принят, и надеемся, что не будет принят, потому что все-таки регулирование цен это такое. Есть у нас уже антимонопольный комитет, прямое регулирование цен, естественно, в целях недопущения их роста, это потребует еще и контроль регулирования цен и зарубежных поставщиков, которые повышают цены, да, на комплектующие. У нас 80% товаров в страну заезжает по импорту. Была предоставлена аналитика. Потом была попытка законопроекта о АРВ, где снижалась роль АРВ и отменялась АРВ для некоторых видов законопроектов, затрагивающих предпринимательское сообщество. Могу здесь поблагодарить экспертов Института бизнес-омбудсмена. Пока на данный момент закон блокирован, надеюсь, что тоже он не будет принят в будущем, потому что АРВ обязателен, да, для всех законопроектов, которые... Анализ регулятивного воздействия, он обязательно для всех законопроектов, которые касаются сферы предпринимательства. Также вот по законопроекту о внутренней торговле мы тоже проводили этот анализ регулятивного воздействия. Надеюсь, что новый законопроект вот, в результате анализа, который проводили, в том числе и помогали проводить Национальная альянс бизнес-ассоциаций, на пути принятия с учетом баланса интересов, да, и как отечественных производителей, и торговых сетей. Надеюсь, что эти две отрасли между собой вот, найдут сбалансированный подход, но законопроект уже запущен в производство. Конечно, в этом плане хотелось бы сказать, что большую роль играет именно деятельность непосредственно Ассоциации агропромышленного комплекса. Также хотелось бы сказать, что в период моего председательства в секретариате привлечены 5 новых членов НАБА. Это Ассоциация молочного объединения Кыргызстана, Ассоциация предприятий общественного питания, Ассоциация агропромышленного комплекса. Да, и уже на пути к принятию свежие еще 2 ассоциации новые. Ассоциация рыбных хозяйств Крымской Республики, которая очень много лет работает, почти там основатель ассоциации 40 лет, да, в рыбоводстве. Последние 8 лет они очень сильно подняли отрасль. Тоже будут новыми членами Национальной альянса бизнес-ассоциации. И Крымско-американская ассоциация по развитию логистических услуг. Эту ассоциацию я тоже хотел отметить. Это ассоциация новая, молодая, но она занимается чем? Она вот, объединяет предпринимателей, которые работают с рынком Соединенных Штатов. Это диспетчеры, да, диспетчеры траков. Тоже очень потенциал высокий в ассоциации. Вот эти 5 ассоциаций стали новыми членами НАБА. Теперь вот я думаю, что количество членов уже составит порядка 84-85 организаций. Также был запрос на институционализацию НАБА, да, превращение НАБА в юридическое лицо. Проголосовало за этот вопрос только 6 бизнес-ассоциаций. Из них вот результаты такие. Да. Из 6 бизнес-ассоциаций 5 говорят, да, надо регистрировать в органах юстиции. Да. Из 5 бизнес-ассоциаций, которые приняли участие в вопросе, говорят, что это должно быть ОЮЛ, ассоциация объединения юридических лиц. Из 5 вот, бизнес-ассоциаций 4 говорят, что бизнес-ассоциации готовы выступить учредителями юридического лица НАБА. Также из 5 3 говорят, что готовы финансировать. Да? Ну, в принципе, все готовы финансировать, порядка 1100 членских взносов. Из 5 ассоциаций говорят, что донорское финансирование должно привлекать Национальная альянс бизнес-ассоциаций. И государственное финансирование только на аутсорс, да, аутсорс государственных услуг, только таким путем должна привлекать, говорит одна ассоциация. 2 ассоциации говорят, что да, государство должно определенные как бы, субсидии предоставлять таким крупным образованиям, как Национальный альянс. И можно рассматривать формы ГЧП и так далее. Да. И из 5 ассоциаций 4 ассоциации говорят, что
НАБА может стать, должно запросить у государства на аутсорсинг определенную услугу, за счет которой НАБА должно финансироваться. Да. Это уже должна определить будущие руководители секретариатов НАБА. И готова ли организация платить? Из 5 ответивших 4 организации готовы платить членские взносы Национальной альянс ассоциации, если это станет юридическим лицом. Потом из 5 все ассоциации говорят, что НАБА должна вводить платные услуги для бизнеса, для того, чтобы обеспечивать собственную деятельность. Вот, спасибо за внимание, это целый мой отчет. Мы не успели формализовать, потому что для формализации НАБА, для регистрации его как юридического лица потребуется не 5 ассоциаций, а как минимум 12 ассоциаций должны высказаться за это. Да? Пока на данный момент я считаю, что большинство бизнес-ассоциаций сохранили молчание, видимо, желают сохранения текущего статуса КО, то есть НАБА не должен, считает, что НАБА не должно быть юридическим лицом, и так у него больше влияния и возможностей. Ну, пока так, да. Вот так за эти 2 года полностью на волонтерской основе я руководил секретариатом. Надеюсь, что сделал определенную полезную работу, очень много аналитики были сделаны. Команда организации, которых я представляю, тоже участвовала в этой работе, и большое спасибо членам команды. Что-то мы успели сделать, что-то не успели сделать. Дальнейшая деятельность НАБА уже зависит от нового руководителя секретариата. И на сегодняшний день голосами 22 бизнес-ассоциаций новым руководителем НАБА на 2022-2023 год избран Гелетюк Иван Дмитриевич, руководитель Ассоциации таможенных брокеров. И я передаю дальнейшие все дела ему. До новых встреч в других проектах, в других ассоциациях. И надеюсь, что у нас еще будут какие-то поводы, чтобы встретиться в рамках ассоциации поговорить. А также Эльтранс остается членом Национальной альянс бизнес-ассоциации и, конечно, будет продвигать законы для развития зеленой экономики и далее, да, и далее в рамках Национальной альянс бизнес-ассоциации. Всего доброго, отчет завершен.